Территория около 101-го дома по улице Советская сияет новым асфальтом. Здесь активно работают дорожники. По счету это 5-й двор, где они полностью меняют покрытие. На Лагерной 3 и 4, Советская 92 и в Крупяном переулке 7 работы уже завершены. Максимум через 2 дня закончат их и здесь. Следующий шаг – устройство контейнерной площадки и установка игрового оборудования. Озеленение по рекомендациям биологов проведут осенью. В рамках данной программы мы научились синхронизировать. То есть перед началом работ по благоустройству дворовых территорий все ресурсоснабжающие организации свои ремонтные работы, как правило, проводят уже в полном объеме. То есть это и водоканал, и городские сети, и ТГК-2, которые уже полностью отремонтированы сети и не вызывают у нас опасений. Перед началом дорожных работ здесь отремонтировали канализационные и водопроводные люки, проверили теплотрассы. В некоторых местах заменили плиты перекрытия. Сейчас на объекте задействованы 5 единиц спецтехники: асфальтоукладчик, катки, самосвал и порядка 15 рабочих. Все идет по графику, все в планах, даже с небольшим опережением. Погода позволяет, так что пока все хорошо. Здесь был небольшой простой из-за тепломагистрали, которая шла по плитам, то есть подыскивали плиты, меняли их. Здесь меняли конструктив тротуара, вот на плитку поменяли вокруг дома. Дорога удовлетворительным, скажем, хуже удовлетворительного была, естественно, сейчас. Все дворы, которые идут по программе, все дворы неудовлетворительные, хуже удовлетворительного. Подрядчик дает 6-летнюю гарантию на качество работ. В случае каких-либо замечаний, недостатки будут исправлены за его счет. Следующий адрес благоустройства – Советская 113. Сдать все объекты по контракту должны до 31 октября. Но дорожники говорят, что такими темпами вероятнее всего закончат раньше установленного срока. Михаил Карепов, Андрей Лапшин, Кострома.